Я хочу обратиться ко всем, кто здесь находится. Здесь находятся провокаторы, которые хотят человеческой крови. Они хотят, чтобы рвалась кровь. Там президента нету. Там ничего нету. Я прошу вас, мы, мы сделаем для того, все для того, чтобы президента не было. На Майдане мы, будем, мы блокируем кабинет министров.

Давай, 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 давай,